Європарламент закликає світ визнати нелегітимними перевибори Путіна на посаду президента країни-агресорки. Депутати вже ухвалили відповідну резолюцію у документі Європарламента називають вибори у Російській Федерації фарсом, адже вони проводилися і на тимчасово окупованих територіях України. А на території Росії не були ані вільними, ані чесними. У Європарламенті наголошують, так звані вибори були лише імітацією волевиявлення Росіян. І єдина їхня мета. Легітимізувати подальшу владу Путіна, внутрішні репресії і війну проти України Петра Сауштрявічу, литовський політик, депутат Європарламенту, долучається до нашого ефіру. Добрий вечір. Вітаємо вас, вітаю вас, Петра Са на вашу думку, яке значення має резолюція Європарламенту з закликом не визнавати результати так званих виборів у Росії, та які наслідки вона може мати? Знаете, на этой неделе мы приняли две, я бы сказал, бы важные резолюции. Первая резолюция о вмешательстве и попытках России влиять на политическую ситуацию, то есть кампанию, выборочную кампанию и политику в Евросоюзе. А вторая, как вы правильно определили, это о нелегитимности выбора. Вторая резолюция, я бы сказал, бы, она могла быть и пожестче, и по более ясной, и более сконцентрированной чего мы не сделали мы признали выборы результаты нелегитимными но мы не признали царя нелегитимным то есть не, не назвали его лже владимиром а, а это наверное связано с тем что нет наверное еще воли политической воли сказать эту правду в глаза сказать что царь голый что царь самоназванец, названец, что царь просто все фальсифицировал и так далее. Фальсификация самих результатов выборов, конечно, ведет, ведет к выводу, что, ну, конечно, тот, который по этой процедуре так называю, пришел во власть, он тоже должен быть нелегитимным. Но этого не случилось. Я очень сожалею этому. Мои коллеги, которые вели переговоры по, этому, по этой резолюции, наверное, ну, не достали какой-то силы, воли, или я бы сказал, даже консенсуса, я знаю, что там была попытка назвать Путина лже Владимиром. Но этого не случилось. Но само по себе признание этих выборов нелегитимным, да, конечно, это серьезное. К серйозне я би сказав попитка правильно определить ситуацію в Російській Федерації, которая я надеюсь, може быть, позднее приведе і к признанию самого Путіна лже-президентом. А як у Європарламенті бачать подальші відносини з Росією і Путіним, зокрема? Я бы сказал бы так, наверное, что есть определенные различия в мнениях. Есть мнение, что с Россией надо вести очень, я бы сказал бы, такой жесткий диалог, потому что это страна-агрессор, агрессор, которая делает все возможное, чтобы не только значит, вести деструкционную и агрессивную войну против Украины, но и угрожать самой самому Европейскому Союзу. А есть другие, наверное, которые еще думают, что какой-то возможный диалог, какие-то разговоры, какие-то уговорки важны. И я бы сказал, бы, среднее мнение идет, наверное, между этими двумя линиями. Но, наверное, преобладает более, я бы сказал, бы, осторожный, осторожный подход. И это, наверное, нас и не делает, как говорится, не, не располагает нас называть вещи своими именами, то есть не признание Путина легально выбранным президентом, название России как страны террориста, применение эмбарго экономического эмбарго по всему, то есть закрытие торговли и так далее. Так что несмотря на все правильные слова. Которий запад проїзносить. но я думаю, що не вистачає ніскі слов, щоб вот правильне мнення стало при А на вашу думку, чому не вистачає європейським політикам сміливості назвати речі своїми іменами, враховуючи, що Путін використав інструмент демократичний передачі влади? Фактично для легалізації продовження свого авторитаризму в Російській Федерації те, що відбулося в Росії, не відповідає визначенню вибори за жодними ж європейськими стандартами. Тим паче вони проходили на окупованій території іншої держави. Яким чином тут можуть бути якісь подвійні трактування? Звідки вони з'являються? Статі. От поэтому аспекту, котрою ви очень правильно приділили, той анексірованих і. оккупированных территориях, и там есть очень... Правильные слова сказанные, но все-таки этого еще не хватает, чтобы прийти к окончательному мнению. То есть я бы сказал бы, если так вот сатирически определить, наверное, это мнение, один плюс один не ведет к двум. То есть что-то такое похожее на два, но никогда нет. Запад еще не сказал, что это два. И это, наверное, связано с многими вещами. Я только, наверное, сделаю одну заметку. Смотрите, в последнее время сколько разоблачений, сколько разоблачений в шпионаже, значит, внедрений в политические слои Запада и так далее. Но это делает и определенное влияние, конечно, на Запад. Эти все внедрение, и шпионаж, они и нацелены на то, чтобы такой твердой политической воли не хватало бы, чтобы слова говорились наполовину правдивыми, чтобы не до конца мы сказали бы правду и так далее. Так что, наверное, в некоторых странах еще не хватает ни воли, ни, наверное, нет лидерства определенного, которое взяло бы все, все вещи в свои руки и сразу мы сказали бы то, с чего начали бы, наверное, новые, новую полосу отношений против Российской Федерации. Я только так бы сказал бы, потому что такое наше замешательство, такое наша испуганность определенная, это, конечно, на руку Россий, Российской Федерации. Петр, ему за і за вашу підтримку України Петра Саустревичус Литовський політик, депутат Європарламенту, поділився своїм баченням того, чому деякі європейські країни, на його думку, все ще не готові визнати очевидно, визнати, що Росія держава-терорист. А Путін після того, як добіжить кінця той президентський термін, який він зараз відсиджує, не має жодних підстав знову вважатися президентом, оскільки був обраний на шахрайських виборах.